Всем привет! Вы на моем канале, и сегодня я решила распаковать подарки от моей сестренки. Она мне поделала бумажных подарков, называется Николай. Я сегодня решила открыть целых 4 штуки, так тут их 22 штуки. Да, вот на что мои... Вот, что ей в голову стукнуло? То не хочет рисовать, то хочет. Ну, я беру в разброс, чтобы вы мне не говорили, что я хитрю. Я беру вот это или вот это. Давайте одну вот эту возьмем. И две вот отсюда. Раз. И два. Она мне вот тут вот нарисовала, куда мне надо клеить. Вот. Это средняя, ультраредкая, какая она там? Частая, средняя, редкая. Ну, это я уже вам показывала. Ну, давайте распакуем. Давайте распакуем вот этот тут. Блин. Это будет долго. Так. Если что, не судите строго, так как я не знаю, что там. Может, так как-то откроется. Вам сейчас расскажет сестренка, как она это делала, а я сейчас вернусь. Короче, легче просто взять и порвать ее вот тут вот. Она сейчас пойдет за ножницами. Ножницы взяла с собой? Они тут, по-моему. Или они там? Вот, короче, где мы? Вот. Всю упаковку испортила. Ну, испортила одну упаковочку. Ну да, ладно. Лишь бы фигурку не испортила. Господи, видео идет 2 минуты, а я еще ничего не сделала. Как я открыла? Вон там. Да, вот он. Вон та. Вон она лежит. Это... Около лампы. Вон. Что-то я вообще чуть много взяла. Короче, рвем. Нету смысла. Все. Блин, тут склеить. Бедная моя сестренка думает, ох, лишь бы не порвала. Ну, все, смотрим, достаем. Не говорите, что она еще и там склеена. Где там? Что там? Там пусто. Нет, там не пусто. Там что-то лежит. Печенька! Есть это та, которую я рисовала первой. Она красивее просто получилась. Так, ее, значит, мы должны приклеить. Нет, это вторая печенька. Вот сюда. Да, сюда. Сейчас мы наклеим. Так. Так. Смотри на ее выражение лица, такая вся, такая типа. Так, вот и моя первая фигурка от сестренки. Открываем вторую. Я боюсь, что где-то тут лежит вещь. Вот. Поэтому ну, тут есть хотя бы за что можно схватиться. Нету ни за что. Вот я вижу, где она, поэтому я могу вот так схватить. И да, я ее уже нашла. Вот что это за фигурка. Это не та, которую я рисовала. Это та. Просто она меньше получилась. Все повторки меньше. Там одна только такого роста. Так что пока не клей, может, найдешь. Такая у тебя не миленькая. Приклей уже, ладно. Я ее пока положу вот сюда, потому что она сюда не подходит. Потому что может подойти другая.
открываем вторую. Вот эту вот. Так. Опять-таки я не вижу, где лежит. А, все вижу, где она лежит. Так, все, дальше больше поаккуратнее. Так. Как дальше-то? Я же могу порвать. Стоп. Стоп. Типа-топ, типа-топ, типа-топ. Фух. Обошлось без травм. Так, и тут у нас авокадо. И Смотри, с каким лицом. Его мы приклеим вот сюда. Это у нас средний. Клеим. Тебе еще много таких должно попасться. Так что, Крим, пока ты эту коллекцию не закончишь, новую не получишь. Стоп, почему? Нам надо как можно больше, потому что видео будет идти меньше тогда. Ну да. Все же некоторых будет по 20 минут. Как вы думаете на то, чтобы сделать коллекцию блогеры? То есть я буду открывать и клеить это в блогерскую сторону. Идеально будет. Мы приклеили. Так, сколько мы уже открыли? Мы открыли только 3 штуки, и у нас осталась последняя. Надежда только на тебя. Рвем. И открываем. Что там, что там, что там, что там, что там, что там. А, еще одна. Вот это она. Ну да, это более подходит, поэтому мы клеим ее. Потому что она желтенького цвета. Там я немножко накосячила, а потом решила ее покрасить. Вот она желтенькая теперь. Дякую. Очень милая, а вот это вот тогда повторка у нас. Такой милашка. Клейте ее вот сюда. Сюда? Да, тут у тебя повторки будут. Нет, я буду вот сюда, на эту сторону клеить. Здесь и вот здесь. Да. Приклей уже на повторочную сторону. Блин, я хочу еще распаковать. Можно же, да? Да, можешь все распаковать. Нет, все не хочу распаковывать. Я все распакую, если ты мне еще много наделаешь. Всего. Много наделаю. Хотя бы 5 коллекций. Наделаю. По 5 хотя бы. Так, Наделаю, вот, только что подписчики рады были. Так, я не вижу, где там что лежит, поэтому я распаковываю так просто. Сегодня ты должна ее собрать. Так, оно тут? Да, оно тут. Оно чисто подходит к нему. Но здесь еще есть такая же. Я знаю. Ты там немножко накосячила тогда. Ну, вот, слушай, я первое делала повторки, поэтому там накосячила. И вот потом решила вырезать уже по форме настоящих авокадиков первых. Всяких Всё, таких. подожди, молчи. Хорошо. Я хочу теперь вот эту ультра редкую, потому что мне чисто дико даже интересно, что там может быть. Так, мне надо это убрать. Ультраредкая, она не так уж ультраредко выглядит, но выглядит. Она тяжело рисуется, поэтому она одна. А, понятно. Блин, я уже вижу, что тут. Очередной авокадо. Или это вещь тоже зеленая? Господи, это намного милее, чем вот это. Вот сами посмотрите. Две авокадо. Ладно, повторка. Где еще одна моя повторка? Вот она, я ее чуть не выкинула. Ладно, продолжаем. Это. Не шевелись. Ну, плохо. Да блин, еще одна. Ты что думала, их тут мало будет? Кстати, они покупают. Нет, они разные. По-по-по-по. Открываем, значит, вот эту. Вот она. И у нас... Сейчас, подождите. Еще одно авокадо. Еще одна авокадо идет в коллекцию к повторкам. Ладно, открываем вот это. Так. Кофе. Вот это я первая рисовала. Ну вот, короче, такой вот кофе. Кстати, они очень такие классные получаются. Моя сестренка открыла талант.
открываем, значит, мы вот это. Что ты его криво положила, теперь не могу вот. Все, и мне удобно идти. Так. Да блин, еще одна авокадо. Еще одна авокадо в семью авокадо. Еще одну открываем. Так. Еще одно Да. авокадо в семью авокадо. 4. Идеально. 4, еще одна авокадо. Ладно, открываем. Давайте в разброс возьмем большую одну. Вот такую вот. Что может быть в этой одной большой? Скрывается одна маленькая. Кто знает мою сестру? Не буду в маленькие ложись большие. Короче, режем прям. вот Большие. Это маленькая, это мультик маленькая получается. так. Блин, еще одна суши. Давайте суши, семью суш вот сюда. Семью вот этих сюда, а семью вот этих вот сюда. Самая большая семья. Так, продолжаем. Берем еще одну из вот этих вот. Так, подождите, тут дверь лежит. Вот он. Самая обычная, по-моему. Обычная по виду обычная. Я ищу. Какую я ищу? Ультраредкую ищешь. Да, потому что я уже все коллекции собрала. Тут пусто? Тут не пусто. А, нет. Не пусто. Я не... Где там? Так, пусто? А, нет, не пусто. Чё в большие ложишь маленькие? Ну так же прикольнее, чтобы ты не могла найти там маленькие и большие. Вот. Поэтому делала большие. Вот еще одну. Их теперь тоже 4. Хорошо. Открываем. Осталась последняя маленькая. Вот. Ну, надежда на тебя, сынок. И у нас попадается еще одно авокадо. Идеально. Все это, я думаю, последнее авокадо было. Да, последний. О, вот. Так, ладно. Фокусы. Открываем еще одну. А еще одна суши. А мне кажется, вот это красивее получилось, чем все остальные повторочки. Их тут уже тоже 5. Ладно, открываем еще одну. Еще у печеньки не было повторок. Печенька. Вот эту первую рисовал, видишь, красивее получилось. Ладно, у тебя еще нету семейки, как же ее... А, нет, у этого. У нее не будет семейки у печеньки и у этих. Ладно, открываем вот эту. Это ультраредкая, да? Это же она? Да. Это она. Я думала, я ее уже никогда не найду. Где мой клей? Там. Можешь открывать все остальные повторки. Да, Ну, остальные у нас уже, значит, идут повторки. И мне очень И интересно. догадайся, какие. Да. Будем узнавать, какие у нас сейчас будут такие повторки. Фух, я никого не порвала. Да. Вот такая вот. Целая армия суш. И этих. Там еще суши есть. меня было слышно. Да. Еще одна. Пусть уже дикие животные. Не надо. Они животные крикают. Попробуй только. Еще одна. Попробуй только. Арина, ты около камеры, тебя точно слышно. Фух, еще совсем чуть-чуть. Еще одна. И там тоже будет суши, да? Да. Господи. А, нет, еще целый. Потом посчитаешь, сколько там. Ты же сами рисовали? Да. Так. 22 штуки. Ты рисовали или сами композировали? Перерисовывали, конечно.
Ну, тут, значит, тоже суши, да? Мгм. Ай, простите. Так. Еще одна суша. Вот. И сколько у нас всего суш? Давайте посчитаем. И вот это тоже считай, которые Раз, приклеены. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 суш у нас всего. А вот этих всего лишь 6. Это вообще одна, эти две, эти две. Ну вот, люблю. Давайте еще. Сегодня, точнее завтра, выйдет еще один ролик. Да. Где я буду распаковывать, наверное, уже 4 подарка по 2 штуки. Короче, всем пока. Всех люблю.